Жду, пока рак на горе свистнет. Часть 21. И сегодня вы мне посоветовали найти человека со знаком зодиака рак, и тогда он с ним свистнет. Окей, давайте это сделаем, а последующие ваши советы я принимаю только в своем телеграм-канале. О, здорово. А ты по знаку зодиака кто? Да рак вроде. Рак? Короче, на тебе рака. Тут жди, короче, пока он свистнет. Давай. Чё, дружище, как дела?